среда. Сегодня какое число? 28 марта. 28 марта, да? Садитесь, пожалуйста. Напишите имена тех, кто сегодня отсутствует в классе. Принесите мне, пожалуйста. Вы готовы? Что была домашняя работа? Мараге. Домашняя русского языка, задание 6. Задание 6, страница Страница 100. 125. 125. Значит, мы прошли характеристика предмета по признакам, выраженным прилагательными. Пожалуйста, посмотрите, все выполняли домашнюю работу или нет? Все откройте тетради, открыли. Кто напишет на доске домашнюю? Кто идет? Актуально, пожалуйста. Напишите на доске домашнюю работу в форме. Кто нам скажет, сколько частей речи в русском языке? Сколько частей речи в русском языке? Шер. В русском языке 10 частей речи. Хорошо. Сколько самостоятельных и сколько вспомогательных? Пожалуйста, садитесь. Вспомогательный 6 и Самостоятельный 6. вспомогательный 4. Какие части речи вспомогательные мы прошли? Кто знает? Какие части речи самостоятельные мы прошли? Самостоятельную речь прошли. Вазиров. Самостоятельно. Имя существительное мы прошли. Еще что? имя существительный, глав, прилагательный. Имя прилагательное. Потому что... Садись. Кто скажет нам, что такое имя существительное? Имя существительное. Что такое имя существительное? Пожалуйста, Диноза. Существительное, которое обозначает. Существительное – это часть. Существительное – это часть речи, Обозначает имя обозначается имя предмета. на вопрос «кто что». Отвечает на вопрос «кто что». Еще кто может рассказать нам? Кто еще? Что такое имя существительное? Пожалуйста, Саид. Имя существительное, который обозначается имя предметов, отвечает на вопросы «кто что». Например, кто? Кто мама, девушка, папа. Эти отвечают на На вопрос вопросы «кто?». На вопрос что? Что? Доска, книга, парта. Эти Отвечают на вопросы вопрос «что?». что, да? Хорошо. Кто нам расскажет, что такое глагол? Что такое Глагол – глагол? это часть речи, который действует, обозначает Предмета. который на вопрос «что делать?», «что будет?». Садитесь, пожалуйста, что такое глагол? Глагол – это часть речи, обозначают действия, предметы, отвечают на вопросы «что делать?», «что сделать?». Например, кто может приводить пример? Кто? Что делать? Писать, читать, рисовать, идти. Еще что? Нарисовать, танцевать. Садись. Эти что? Глаголы, да? Хорошо. Кто нам расскажет, что такое имя прилагательное? Имя прилагательное. Пожалуйста. Имя прилагательное обозначает предмет, признак. Они отвечают на речи. На вопрос, какой, который, чей, какой, какая, какой, да? Садитесь. Например, пожалуйста. Например, какой большой, какой маленький, какой
Это мужской род, да? А теперь женский род. Какая? Мама. Какая мама? Какая мама? Добрая мама. Еще? Красивая. Хорошая. Молодец. Садитесь, пожалуйста. Это было женский род. Какой? Отвечай на вопрос какой. Пожалуйста, кто знает Джаунуро? Какое? Яблоко, например. Какое? Сладкое. Вкусное. Красное. Еще какое бывает яблоко? Зеленое. Садитесь. Готовы? Закончили? Я сейчас дам вам карточки. Шеров возьмите. Даю вам 5 минут. У некоторых есть письменные вопросы. Например, первый вопрос – карандаш. Вы что делаете? Нарисуете, потом составите предложение, потом третий уже идет вопросы. Например, какие бывают тексты, что такое имя существительное. Понятно? Сейчас у нас идет игра. Из каждого ряда входит по 2 человека. Сначала выберите. Я тут написала имя существительное. Вы что делаете? Подберите имя прилагательное. Понятно? Это первый ряд. Второй ряд кто входит? Пожалуйста, вы. Третий ряд. Кто входит? Сайран и кто еще? Пожалуйста. У вас есть карандаш? Возьмите карандаш. Взяли карандаш? Вот. Вот это ваша, вот это ваша, вот это ваша. Друг друга не смотрите. Понятно? Молча понять задачу. Задача вам понятна? Да. Кто быстрее, кто и много подберет имя прилагательное, тот ряд считается выигравшим. Начнем. Кто расскажет нам, сейчас какое время года? Что у нас время года весна. Да? Кто про весну что может рассказать? Про весну. Пожалуйста. Пришла теплая весна, с гор Теплая весна, правильно. с гор будет речь, небо стало голубым, деревья начинают цветить, веселые ребятушки играют на лугу, в садах скоро появятся ранние цветочки. Пришла весна, пришло тепло, и солнце смотрит к нам в окно. Молодец, молодец. В весне какие праздники мы отмечаем? Какие праздники? Пожалуйста, Саид. Праздник Навруз и Мы отмечаем праздник Навруз и 8 марта, день наших мам. Вы знаете стихотворение про маму или нет? Про ваших мам? Знаете, да? Да. Пожалуйста. Услышат наши мамы, как мы песенку поем. Вас, родные наши мамы, поздравляем с женским днем. Мама, слово дорогая, слово там тепло и свет. Слава
нас сейчас весна, да? Часто, часто идет на улице что? Часто идет дождь. Часто идет дождь, да? После дождя что входит на небо? Солнце и радуга. Солнце и радуга. Вы знаете песню про радугу или нет? Да. Знаете, да? Давайте тогда споем вместе, да? Раз, два, три. В небе радуги гроза, закрывайте глаза. Дождь пришел, трава блестит, небе радуга стоит. Поскорей, поскорей, выбегай дверей. Поскорей, босиком, прямо в небе голубом. Поскорей, поскорей, выбегай дверей. Поскорей, босиком, прямо в небе голубом. Вы закончили? Да. Давайте посмотрим, что они... Ну-ка, первый. Это третий ряд, да? Школа. Какая? Школа женский род или мужской род? А? Женский. Почему вы написали высокий? Какая школа? Большая, высокая. Вы написали высокий. Это мужской род. Значит, школа какая? Высокая. Одна ошибка. Красивый. Опять мужской род. Школа какая? Красивая. Красивая. Правильно. Почему вы написали красивый? Раз, два. Это большой. Опять. Школа какая? Большая. Здесь что написали? Все? У вас три цвета. Какая? Светлая? Белая. Правильно. Только одна. Три ошибки у вас. У вас три ошибки. Давайте посмотрим. Мама какая? Добрая, красивая. Что это? Ясно. Ясная. Мама ясная бывает. Умная. Еще. Что это? Наглядная, хорошая. У вас две ошибки. Давайте посмотрим. Дерево. Какое? Желтое. Это средний род. Это что? Шоколадное. Коричневое, да? Синее. Зеленое. Красивое. У вас 4 ошибки. Красивое. Дерево. Какой род? Средний род. Значит, будет желтое, еще какое? Зеленое, большое, да? Средний род это. У вас 4 ошибки, у вас 2 ошибки, у вас 3 ошибки. Значит, какой ряд сегодня считается выигравшим? Это ваше? Да. Это который ряд? Это второй? Второй ряд сегодня что? Победили. Молодцы. Давайте. Ну, садитесь, у вас много ошибок. Что? У вас рассказ, да? Пожалуйста, входите. Сначала прочитайте нам рассказ. Какой рассказ? Ты знаешь, много птиц с наступлением улетают на юг, а есть такие, что прилетают к нам только зимой. Называются они снегири, потому что появляются снегом. Увидеть снегири легкие, их красные грудки, голубые сырые спинки, черные бархатные шапки и крылья хорошо заметны на фоне белого снега. Хорошо. Теперь расскажите нам содержание. Содержание рассказа. Ты знаешь, много птиц с наступлением улетают на юг, а есть такие, что прилетают к нам только зимой.
соедините их, чтобы у нас что было? Слово. Понятно? Характер мира чмекни. Джамбас мекни. Я калима тартимети. Понятно? Кто еще? Что у кого есть карточки? Да? Вот, держите так. У вас что? Время года весна. Давайте расскажите нам. Пришла теплая весна. Мы с своим друге уехали на Мы лес. со своими друзьями уехали На лесу. в лес. Мы там видели много красивые цветочки. Красивые цветочки. И мы видели, что птицы обратно прилетают к нам. Что вы делали? Мы делали Что им делали? Гнездо. Мы делали, Вы любите весну или нет? да, Почему? потому что весной весне Становится тепло, да? И Деревья зеленеют. зеленеют, и растут красивые цветы. Пожалуйста. Молодец. Пожалуйста. Значит, первый вопрос ручка, да? Вы нарисовали ручку или нет? Где? Унесите. Быстро. Чего вы так боитесь? Не рука, а ручка. Вы нарисовали руку. Ручка значит то, что мы пишем. Понятно? Я там не написала ручку. Хорошо, давайте составьте предложение. Рука. Вы нарисовали руку. Это ваша рука? Это ваша рука. Хорошо. Что вы можете рассказать? Какая ваша рука? Маленькая или большая? Сколько пальцев? 5? 5 пальцев, да? Хорошо. Третий вопрос. Что такое текст? Текст — это два или Несколько предложений. Связаны по что? По смыслу. Какие бывают тексты? Текст повествовательный, образовательный и текст рассуждения. Садитесь. У кого еще карточка? Шериф закончили? Быстро. Зюра, пожалуйста, вы. Да, что это? Карандаш. Значит, у вас первый вопрос нарисовать карандаш. Вы нарисовали. Составьте, пожалуйста, предложение. Составили? Карандаш мы рисуем. Карандашом мы рисуем. Хорошо, еще что? Какого цвета ваш карандаш? Мой карандаш черный, да? Хорошо. Третий вопрос. Какие бывают тексты? Только что. Бывает повествовательный, обязательный текст рассуждения. Пожалуйста, расскажите про текст рассуждения. Текст рассуждения бывает. Какие вопросы мы задаем? Почему? Да? Почему? Какие вопросы? Почему? А текст описательный? Текст описательный. Что поставится в конце? Текст описательный. Повествовательный, описательный, что? Точку мы поставим, да?
текст рассуждения. Текст рассуждения поставим вопросительный. Вопросительный. Кто? На. Плохо сделал. Садитесь. Кто еще? У кого еще карточки? Шеф, пожалуйста, входите. Саид, у вас еще, да? Быстро. Значит, нарисовать сумку. Вы нарисовали. Это сумка? Это сумка. Что-то не похоже. Хорошо. Составьте предложение. Составили? Да. Прочитайте нам. Это сумка. Сложим книги, ручки, карандаш. Мы носим с собой сумку. Молодец. Еще. Третий вопрос у вас. Что такое речь? Речь нужна людям. Для чего людям нужна речь, да? Речь нужна людям для того, чтобы общаться с людьми. Для того, чтобы общаться с людьми, нам нужна речь. Какие бывают речи? Речи бывают в двух формах. Устный и письменный. Когда? Когда мы пишем и читаем, это письменный. Когда мы говорим и слушаем, это устный. Это устный. Понятно. Садитесь. Кто еще? Саид, вы закончили? Давайте быстро, у нас мало времени. Пожалуйста, вы закончили? Так, состав. Здесь точка. Соединили их. Уточка, Уточка. точка, Точка. карточка, Карточка. кофточка, Кофточка. ласточка, Ласточка. ниточка, Ниточка. кисточка, Кисточка. клеточка, Клеточка. И веточка. веточка. Вы соединили их в тетради или нет? Карточка, кофточка, ласточка, ниточка, кисточка, веточка. Вот здесь ошибка. Кисточка. Понятно? Садись. Закончили? Все? Давайте приходить. Нарисовать глаза. Это глаза. Вы нарисовали. Хорошо. Составили предложение. Что вы составили? Мы с глазом видим. Мы видим, да? Да. Что? Глаза нужно людям. Еще. Все? Что такое подлежащее? Это член, Главный. это главный член предложения, свой. Как главный член предложения отвечает на вопрос. Кто что? Хорошо. Садитесь. Все? Понял. Что есть? Нет? Все. Тогда мы... Определение выраженным именем при страница 127. Все нашли? Да. Все нашли. Имя прилагательное – это часть речи, которая обозначает признак предмета. Сегодня мы пройдем теперь имя предложений
выражаются определением, подчеркивается как волнистые. Например, предложения прилагательные обычно поясняются существительно и бывают определением. Я сейчас привожу вам примеры. Светит яркое. Светит яркое солнце. Что? Солнце. Мы подчеркнем. Одно и то. Солнце что делает? Светит. Солнце какое? Яркое. Вот волнистое. Черточка мы подчеркнем. Теперь летит большой самолет. Летит. Ближайший самолет что делает? Летит. Это сказуемое. Самолет какой? Большой. Это что? Определение, да? Да. Хорошо. Маленькая девочка танцует. Маленькая девочка. Кто? Кто девочка? Кто девочка? Правильно. Это что? Подлежащее. Девочка что делает? Танцует. Это что? Сказуемое. Главный член предложения, да? Какая маленькая? Девочка. Какая маленькая? У нас девочка женского рода, поэтому мы задаем вопрос, какая маленькая. У нас среднего рода, мы задаем вопрос, какое яркое. Летит самолет, большой самолет, самолет у нас мужской рода, да? Да. Самолет какой? Большой. Вам понятно? Да. По текстам. В Душанбе есть какой? Большой зоопарк. Там живут какие звери? Какие разные звери? Первое предложение. Кудрат, хотите? Третье предложение. Вот сидит какая лиса? Рыжая. Какая? Рыжая. Вы написали? Да. По клетке ходит какой волк? Серый Серый волк. В большой клетке лежит какой тигр? Какой сильный тигр. У него какие лапы? Сильные лапы и какие зубы? Острые зубы. В зоопарке живут какие? Белые медведи. Вместо вопросов вы пишите прилагательные. В Душанбе есть большой и краткий. Большой и краткий. Правильно. Зоопарк. Что? Подчеркните. Зоопарк. Нет, одну черточку. Зоопарк какой? Большой. Большой. Да. Что еще входит? Третье предложение. Там живут какие звери? Разные звери. Вот. Слова для справа нам там разные. Третье предложение пишите. Живут разные звери. У вас Джаунора Ньюзова. Вот сидит какая лиса? Пишите. Четвертый. Пятый, выходите. Азира.
Тимур. Что? Разные звери. Садитесь. Вот. Чуть-чуть. Делайте. Кто еще? Вы уходили? Вот здесь. Вот сиди. В книге написано. Рыжая. У нас есть лиса. Кто? Кто? Лиса. Что делает лиса? Сидит. Лиса какая? Рыжая. Вы закончили? Да. Что? Что? По клетке ходит серый волк. По клетке ходит серый волк. Кто? Волк. Что делает? Ходит. Какой волк? Серый волк. Серый у нас что? Определение. Садитесь. Еще есть там предложение? Сильный. Сильный. Кто? Тигр. Это подлежащее. Что делает тигр? Нет. Лежит. Это что? Сказуемое. У него какие лапы? Множественное число. Сколько частей речи в русском языке? 10 частей речи. Имя прилагательных предложений бывает определением. Отвечая на вопрос, какой, который, чей. Вам понятно? Да. Теперь домашняя работа. Закончили? Закончили? Отгадайте загадку. Понятно? Сегодня Умар Алиев, Мануче, Било, Базиров, Иноятов, Шорина получили 5. Сайрам, Зиорат, Саид получили 4. Понятно? Домашняя работа вам понятна? Да. Принесите